Nissan Almera. Жалоба на глухой стук в передней подвеске. Разобрались. Стучала у нас опора амортизатора. Отслоилась втулка. Стучала, судя по всему, давно. Имеем такие вот потертости. Вот так вот выглядит новая. То есть у нас втулка, к которой крепится шток амортизатора, залита резиной. Во время эксплуатации со временем обычно по наружной обойме она отслаивается и начинает стучать. Стук глухой, похож на стук втулок стабилизатора. Единственное в верхней части.